Ну, что касается игры, могу сразу начать. Только-только недавно здесь опять играли последнюю игру того чемпионата. Также сыграли 2-0. Наоборот, все развернулось. Ту игру мы 2-0 выигрывали, но сыграли ничего сейчас. Все наоборот. Но по самой игре мы ехали и знали, что будет очень тяжелая игра, поэтому настраивались на такой бой, потому что я считаю, все команды Западной Украины это настоящие бойцы всегда показывают интересный футбол. У них тоже самоотдача зашкаливала, плюс я знал, что Волынь хорошо укомплектовалась, доукомплектовалась летом, то есть были приобретены очень неплохие футболисты, и это этому э, та игра, которую они показывают на поле, это и Субботич, и Эрик, и Иванов, которого я очень давно знаю, он мою бытность в 2001 году я работаю в Запорожье, он был у нас совсем молодым парнем, еще только 20 лет. Плюс, я думаю, тот бойцовский характер, который сегодня показали обе команды, это, конечно, теме интересен футбол, я думаю, всем понравился этот футбол. Где-то пропустили необязательные голы, но я имею в виду вот первый гол, ну просто сумасшедший гол, я... Пилипчук, по-моему, забил, ну просто сумасшедший гол. Так, Пробить. А второе это шедевр. Это шедевр. Это Рамон, конечно, шедевр сотворил. Ну, проигрывает 2-0. Сделали удаление нашего игрока, остались 10 тромбия. Честно, такое уже настроение. Ну, ребята не опустили руки, играли до конца. Тоже со стандарта, воспользовались стандартом, сократили счет. Нервы не выдержали у вашего игрока тоже. Зачем он это делал, я не пойму. Получил вторую желтую, остались в равных составах и смогли дожать, сравнять счет. Я очень благодарен ребятам, что они не опустили руки, а сражались до конца. Это еще раз подтверждает, что команда «Заря Луганск» имеет сумасшедший характер и настрой. И даже те игры последние домашние, которые мы проиграли «Арсеналу» и «Крюбасу», а вы их видели, я думаю, мы этого не заслуживали. Но это футбол, опять же, повторюсь. С Крюбасом тоже 0-1. Один момент за игру штрафной. Три выхода в один один Пенальти просто Пять. Я лично пять насчитал. Это не стопроцентный, а двести процентов. Но не забили. Значит, фарт был не на нашей стороне. Сегодня фарт на нашей стороне. Поэтому и такой результат. А вам, считаю, не отчаиваться. Команда довольно хорошая. Я уверен, могу это точно сказать, что на правильном тоже пути и займет мест, место, я думаю, ну, не ниже первой восьмерки. Это однозначно. Ваши питания, коллеги? После сегодняшнего результата будет ли игрокам разрешено давать интервью? Я не то, что вы знаете, после... Я им, в принципе, это эмоции были, запретил. Когда уже запретил, уже назад хода нет. Мы решили, что две игры мы потерпим еще Полтаву. А там, если даст Бог, все будет нормально, будут давать интервью. Но дело не в этом. Я считаю, что это не самое главное. Придет время, будут давать интервью. Нужно давать интервью, когда действительно есть результат и показывают. Очень хороший футбол. А мы как только дадим интервью, сразу как-то против нас раз и все развернется. Я человек, честно скажу, верный, может быть в этом, поэтому решил, что лучше помолчать. Вы же заметили, я тоже ни одного интервью не дал. Я в команде, мы одно целое. Я им сказал, ни вы не даете, ни я не дам. Я свое слово держу. Ребята тоже молодцы. Потерпим.